Ты где? Я тебя не вижу. Иди сюда, иди. Молодец, молодец, молодец. Шерри. Шерри, дай палку. Любит в лесу ходить. Молодец, молодец. Шерри. Неси сюда. Лучшую палку ищи. Ага. Иди сюда. Шерри. Шерри, ну ладно, тебе ветку слом. Ищи, ищи, ищи. Молодец. Молодец. Давай. Давай. А ну отдай. Я не отдам. Отдай палочку, Шерри. Имей совесть. Дай. Отдай. Дай палку. Дай. Дай палку. Дай. Она ее уже всю сгрызла. Искать. Искать. У меня нет палки. О, ты все варежки испачкала. Шерри, ищи палку. Шерка. Ищи, ищи, ищи. Молодец. Опять на ветке палка застряла. Шерри, идем с вами. Пошли, Шерри, вперед, Шерри. Пойдем. Пойдем. Шерри. — 22 числа 2 года было. Ай, молодец. Привет. По лесу бегать любит, вообще ужас. Что там, Алёха не сделал еще? Папа не Да почти. почти. Что тогда надо сделать? Папа кушать тут. Папа надо поедет. Чего там ищешь, Шерри? А? Сколько на квартире, Андрей? Нормально, спокойно. Живой есть. Не, Мне кажется, мне жалко собак. спит я около окна и все на полу. Жалко мне. Она со мной на улице постоянно.